Итак, сегодня мы декорируем наш фальш-камин. Это такая функциональная тумба, но напоминающая камин. Для того, чтобы создать видимость колонн, я вырезала два прямоугольника из гипсокартона. Позже я их буду украшать накладными деталями из пенопласта. А сейчас я просто их укрепляю на боковых стенках с помощью гвоздей и клея. А вот это я уже вырезаю недостающие детали декоративные из пенопласта. Пенопласт толщиной 1 сантиметр. Ну, можно взять толще на ваше усмотрение. Для начала я подготовила трафарет. И вот этот трафарет я сейчас накладываю на лист пенопласта, закрепляю с помощью обыкновенных иголок с головкой. Обвожу ручкой и вырезаю с помощью канцелярского ножа. Дело не хитрое. Впоследствии мы будем наклеивать эти детали, совмещать и зашпаклюем с помощью латексной шпаклевки. Так что все это хозяйство обойдется вам очень недорого. Ну, а смотреться, надеюсь, будет очень-очень прилично. Итак, обводим. Две детальки у меня, как видите, уже вырезаны, а эта деталька будет крепиться посередине. И вот таким вот образом я обвожу. А затем буду вырезать. Вот посмотрите, дело несложное. С помощью канцелярского ножа я вырезаю деталь прямо по разметке. Если вас что-то не устраивает, в дальнейшем можно легко подрезать. И даже слабыми женскими руками вы вполне справитесь с данной работой. Она не требует больших усилий. Вот так вот. Как вы видите, около колонн я уже нанесла шпаклевкой рисунок с помощью трафарета. У нас такие трафареты продаются, они недорогие, получилось очень даже неплохо. А это вот уже наклеенная часть, так сказать, декоративной детали. И вот посмотрите, сейчас я буду наклеивать следующую. Вот так вот мы декорируем колонны с помощью обыкновенных полосок из того же самого пенопласта. Вот такие полосочки. Все очень незатейливо. С одной стороны смазываем клеем. У меня это вот такой клей-шпаклевка. Поверьте, он лучше, чем обыкновенный клей. Он не оставляет следов. И к тому же прекрасно потом совмещается со шпаклевкой. И хотя застывает медленнее, но результат получается намного лучше. В этом плане я решила денег не жалеть. Да он и не очень дорогой. Вот таким вот образом смотрится наша деталька. И сейчас мы будем украшать вторую колонну. Вот так вот быстро, в течение буквально нескольких минут я поклеила колонну. И теперь наклеиваю вторую часть предполагаемого декора. Не смотрите, что он смотрится неаккуратно, мы все равно будем его подшпаклевывать, придадим ту форму, которая нам нужна. Снизу и сверху я немного подрезала пенопласт наискосок, то есть края вот эти вот. Сделала таким образом, чтобы больше напоминало спадающую ткань. Клеится на тот же самый клей-шпаклевку. Довольно-таки легко. Он не очень быстро застывает, поэтому детальку, если вам не понравился результат, вы можете впоследствии подвинуть. Еще в течение нескольких минут, как минимум.
Вот так вот это все крепится. Вот так вот это все строится. Вот я на ваших глазах подмазываю, чтобы совместить по шву. И получается весьма-весьма-весьма неплохо. Окончания у нас немножко получились больше, поэтому я их подрежу. Я думала, что буду подрезать посередине, но нет, мне понравилось именно потолще к концам, поэтому я вот сделала вот так вот. Это только первая часть декорирования. В следующих видео я покажу вам, как работать со шпаклевкой и что делать в дальнейшем вот с данными заготовками. Ну а теперь давайте посмотрим и оценим, как у нас смотрится тумбочка на данном промежуточном этапе. Ну а вас я жду в следующий раз, чтобы посмотреть вторую часть декорирования данного камина, где я буду крепить уже недостающую лепнину и накладывать штукатурку.